А у нас в студии уже есть гость. Андрей Сербин, наставник, магистр физического воспитания, заслуженный тренер Украины по кикбоксингу. Доброе утро, Андрей! Доброе утро. Андрей Юрьевич, ну вот э, наставник школы Гунфу Дракон и Тигр. Откуда только такое вот немножко мистическое название Дракон и тигр? Дело в том, что э, то дело, которым я занимаюсь практически уже ну, большую часть своей жизни, наверное, уже 28-й учебный год, начали 1 -го сентября. Вот, относятся относится к китайской школе гунфу. Ну, гунфу, кунфу, как бы по-разному люди называют. В принципе, это транскрипция одного и того же слова. Вот, китайцы свои боевые искусства называют ушу. Вот. но после культурной революции так получилось, что они немножко трансформировали эту систему, и поэтому словом гунфу стали называть именно то, что относится к понятию исконных школ. А слово мушу называют то, что является спортивными единоборствами. И вот школа Гунфу, дракон и тигр, «Лун чуэн по-китайски, это вид боевых искусств, это система знаний о культуре здоровья об искусстве побеждать, которая берет свое начало в Тибете, в Северном, и которая по своей истории насчитывает, ну, по нашим данным, тысячи лет. Вот последователем этой системы я стал очень давно. я... Стал учеником школы в 1988 году, а в 90-м стал ее наставником. Ну а наставник это своего рода как не знаю, должность, титул, звание, как это можно сказать. Ну, особая роль в том, какую, какое место я занимаю вот в развитии школы. Вот я отвечаю за Восточную Украину. А, термин гунфу часто используем, используется за пределами Китая а, в значении китайские боевые искусства. А, какими именно боевыми искусствами обучают ваши организации? Угу. А, ну, я думаю, что было бы правильно, если сразу сказать четко и однозначно, что наша школа придерживается основ систем подготовки, основ техники школы гунфу дракон и тигр но в современном мире существует много видов единоборств такие как например кикбоксинг такие как вот free такие как ММА, там многие другие виды контактное карате которые не относятся к школе конкретной то есть это такой собирательный вид э, спорта вид, в котором, по сути, каждый спортсмен, имеющий отношение к единоборству, может реализовать себя благодаря тому, что это всестилевой вид спорта. То есть человек подготовил себя по технике, человек выучил правила соревнований, он выходит на одну и ту же спортивную площадку соревновательную и применяет свои виды единоборств, которыми он занимается, свои знания школы, свои умения, свои навыки, выигрывает или проигрывает. Вот мы занимаемся в школе гунфу дракон и тигр кикбоксингом и фрифайтом. А вот, насколько еще известно, мы заговорили за термин, гунфуда по-моему, усердие и труд, это одна из философий школы, или Нет, вообще это всего я бы сказал так что наверное это и элемент названия и главная тайна которую несет этот вид боевых искусств потому что гунфу как таковое это ну вот если говорить о термине именно гунфу, то он означает э, усердный труд, труд, который направлен к какой-то совершенно конкретной цели, и который предполагает значительное приложение сил, времени. Ну, гунфу это иероглиф. Вот. И э, вот именно с этой точки зрения мы понимаем, что гунфу это название школы, гунфу это ну, может быть вид единоборств, и гунфу это особое отношение, это Секрет, который лежит на поверхности. Кто больше трудится, тот лучше результат имеет. А с какого года работает ваша школа здесь, в нашем регионе? 20 сентября 1989 -го года мы создали городской клуб восточных боевых и оздоровительных систем, который стал такой стартовой площадкой для нашей школы и по сей день является одной из базовых наших вот организаций, на которой это развивается. Вот. на сегодняшний день уже городской клуб восточных боевых и оздоровительных систем вышел за пределы города нас знают уже везде мы приезжаем за границу нашу форму узнают и Американцы, европейцы, азиаты. Вот вы сказали про приезжаем за границу. Каких высот, то есть удалось уже достичь, достичь определенных высот? Какие <с самые <с знаковые достижения ваших учеников школы? В 91 году, в феврале 1991 года открылась самая первая секция, которую мы создали на базе клуба, вот именно секция гунфу. Вот тогда мы не думали о спорте, тогда мы не думали о спортивных результатах, нас просто увлекала и э, как-то так не знаю воодушевляла давала какое-то такое особое э, чувство вот именно само соприкосновение с этой системой ну вы помните как в те годы были популярны единоборства то есть тогда как в песне пели не ходить на карате стало неприлично вот ну вот так мы начинали э, в 93-м мы впервые попробовали соревнования свои вот мы почувствовали вкус победы, вот. и с тех пор мы начали работать именно на спортивные единоборства, ну и на сегодняшний день у нас э, золотых медалей э, чемпионатов, кубков мира э, 37. Готовимся, в следующем году у нас э, Италия чемпионат мира. Достойно. Действительно огромное количество. А со скольки лет вот, можно заниматься вашей организацией? Ну, если говорить о занятиях спортивной школы то тренировки у нас начинаются с 5 вот но сразу скажу что до 8 лет это только общая подготовка причем в начале малыши занимаются всего по 45 минут потому что они не фиксируют внимание еще они еще слишком слабенькие для того чтобы принять большую нагрузку хотя в принципе их никто не ограничивает и момента когда нужно начинать не 45 минут, а там час 15 или полтора или два часа, этого момента определенного нет. Это тренер смотрит по малышам. С 8 лет у нас можно войти в группу спортивного мастерства. Вот. Ну а дальше ограничений особых нет. Единственное, что последние годы мы не берем как бы на старт занятия, не берем ребят старше, чем школьный возраст. Потому что ну, так складывается, что уже режим дня взрослого и определенные привычки, уклад жизни, сложившийся организм создает определенные трудности для развития именно как спортсмена. Поэтому где-то ну, самое старшее – это 14-15 ну, лет. Старше уже редкость большая. вот взрослому, неподготовленному человеку, который ранее не занимался, можно к вам пойти заниматься в школе? Я думаю, что вряд ли это будет хорошей идеей, потому что во-первых, у нас нет специализированных групп для взрослых, то есть стать взрослым устроить с пятилетними, с восьмилетними детьми и стартовать там в самом начале будет как-то так, ну, наверное, не очень комфортно. Вот с другой стороны, взрослых очень сложно поставить в рамки тренировочных каких-то правил, потому что сегодня у взрослого день рождения, завтра у него у жены там день рождения, послезавтра он там выходной хочет отдохнуть, потом дача, потом еще что-то, там еще что-то. То есть я думаю, что для взрослых, наверное, больше подходит огородный спорт или фитнес. А вот кроме спортивной подготовки, проходят ли в вашей школе, в вашей организации какие-то воспитательные, возможно, мероприятия? Ну, если быть достаточно кратким, то я думаю так, что в группе спортивного мастерства из 10 занятий в неделю одно теоретическое. Но это теоретическое занятие, это не совсем воспитание, это ну, скорее урок, который связан, с одной стороны, с культурой здоровья, с другой стороны, с какими-то правовыми вопросами, связанными с тем, как пользоваться тем оружием, который становится, ну, как, которым начинает обладать этот человек молодой. Вот. Кроме этого самое главное это все-таки технические вопросы такие теоретические, технические, тактические технические вот. Ну, вот я бы сказал так может быть еще видеотренинг, может быть еще что-то такое. Если говорить о тех моментах которые относятся к общечеловеческим ценностям, то этим пронизаны все тренировки. то есть у нас правило начинается с того момента, когда человек делает первый шаг заходит впервые в зал, и мы знакомим его с тем, что такое правило уважения. Уважение к залу, уважение к напарнику, уважение к наставнику, к тренеру своему, к патриархам, которые создали эту школу и донесли ее до нас. То есть здесь мы прекрасно понимаем, что владеть боевым искусством и не владеть культурой невозможно. Вы затронули вот тему культура здоровья. Что это? Вы знаете, вопрос, который меня стал волновать где-то примерно в середине моего пути изучения боевых искусств, я стал задумываться, что большой спорт и здоровье это не совсем совместимые вещи. Вот так получается, что когда человек действительно отдает очень много времени спорту, вот, то он теряет что-то другое в своей жизни. Когда человек занимается большим спортом, он может быть подвержен каким-то профессиональным заболеваниям в конце концов, потому что там ну, ну, бьют по телу, много тренироваться надо. Вот, поэтому тогда вот как бы мои искания заключили, заключались в том, что я задумался об этом, а в 2001 году я уже закончил магистратуру Луганского педагогического университета. Вот, и темой моего научного труда в тот момент стало... Совершенно необычная тема, которая привлекла внимание руководства университета. Вот, я говорил о формировании культуры здоровья школьников, которые занимаются единоборствами, которые занимаются здоровительными системами. Ведь э, боевые искусства, как, собственно говоря, наверное, любой вид спорта, содержит в себе какие-то такие моменты, которые связаны со здоровьем прежде всего. И мы ведь понимаем прекрасно, что чемпионами становятся не все, чемпионами становятся ну, 5, ну, 10, ну, 15 процентов от тех, кто пришел. Но на самом деле больше всего пользы приносят себе именно тех, кто не стал чемпионами, потому что они за счет того, что они активно двигались, регулярно занимались, пусть не спортом, физической культурой, они стали здоровее. Ну это и много других моментов, которые позволяют научиться человеку расслабляться, которые могут, ну скажем, научать, научить извлекать пользу из общения с природой. Вот все это и есть элементы культуры здоровья. Ну поговорим <как> о безопасности. Есть ли какие-то простые способы, советы, методы, когда вот можно защитить себя в темное время, да и не только в темное время суток? самые простые. Ой, вы знаете, я думаю так, для спортсмена, приученного к спортивным правилам, наверное, самое сложное это улица. Потому что на улице нет правил. На улице есть внезапность, есть ситуация, которая связана с совершенно неравными условиями. Кто-то задумал сделать преступление, а кто-то встречает это неожиданно. Поэтому я на этот счет могу сказать, наверное, две вещи. Одно старое правило, повторюсь, говорят, что если вы не брюсли, не дергайтесь вот ну а второе наверное все таки для безопасности самое главное не теряться вот. а второе наверное надо думать все- таки о каких-то технических средствах защиты, самозащиты для тех, кто не занимается единоборствами профессионально, потому что просто какие-то движения они будут выглядеть наивными по сравнению с теми умениями с которыми выходит на преступление человек задумавший что-то нехорошее. Ну, самый лучший способ э, в таких ситуациях это не попадать в эти ситуации, я думаю. Не попадать, да. не теряться и уметь воспользоваться подручными средствами. Спасибо вам большое. Желаем вам доброго утра, желаем вашей школе Спасибо. процветать да. и вам хорошего здоровья. У нас в студии был, друзья, Андрей Сербин, э, наставник, мастер физической, физического воспитания, заслуженный тренер Украины по кикбоксингу.